один из двух э, игроков в этой сборной, который уже в Японии играл, ты и Селиверстов. Что запомнилось предыдущего турнира в этой стране? Э, ну, в первую очередь, я говорил уже, и климат, и питание, наверное, это первое, что бросается. Немножко надо привыкнуть. Но в целом, э, если мы удачно сейчас по программе перейдем на часовой поезд, то, я думаю, с акклиматизацией не должно быть сильных проблем. Вот, в любом случае астрианец сборная приблизительно в таких же условиях будет, кроме хозяев льда. Поэтому все будет зависеть от нас. А, вот относительно акклиматизации, как сегодня спалось и, собственно говоря, просыпалось? Ну, легли вчера пораньше и проснулись в 5 утра. В целом нормально, вроде бы никто не проспал. Все подготовились к работе, утром довольно-таки интенсивно покатались, поработали, поэтому все по плану идет. А Захарченко сказал, что давали снотворная правда или пошутил. Пошутил. А, что знаете о будущих соперниках? Быть может, уже смотрели какие-то игры. А, нет, пока игры не смотрели, но приблизительно имеем представление. Ту же сборную Японии, и хорватов, и румынов знаем, поэтому о соперниках, думаю, много информации собирать не надо. Все приблизительно знают, кто кто э, в каком состоянии сейчас находится по рейтингу. Поэтому надо каждой игре готовиться ответственно, чтобы решить задачу выхода из рук. Как относитесь к японской кухне? Быть может, что-то знаете на японском пару слов? Да нет, в прошлый раз так и не удалось ничего выучить. Все-таки в первую очередь едем туда с одной целью – выиграть этот мини-турнир, пройти дальше. И поэтому на таких мелочах, я думаю, мало кто зацикливается. Ну а по силам этой сборной? добиться поставленные задачи, то бишь выиграть? Ну, а почему нет? Я думаю, всегда нужно ставить максимальные задачи. Молодая команда у нас. Ребята очень голодные к результату, хотят добиться, показать себя, что они достойны играть в национальной сборной, поэтому все в их руках. То, что большинство хоккеистов это представители нашей экстралиги плюс или минус? Ну, я думаю, что плюс. Конечно же, надо свой чемпионат развивать, потому что у нас постоянно из горячую в холодную, то создается лига, то исчезает. То... Понятно, что сейчас время такое тяжелое, но, тем не менее, надо о спорте тоже думать. Это будущее наших детей. Надо больше привлекать э -э, родителей, чтобы они приводили детей на хоккей. Чтобы дети э -э, шли, чтобы хотели, они должны смотреть, брать пример э -э, со старших товарищей, смотреть, что есть взрослая команда, есть чему стремиться, есть команда мастеров. И уровень должен подниматься в хоккее. Саша, один из самых сложных сезонов в карьере. Травма, пауза, восстановление, возвращение. Сейчас уже как сам оцениваешь свою готовность? Ну, физическое, наверное, само собой, вот моральное в таком серьезном турнире уже склеснуться с соперниками. Ну, если бы я морально не был готов, я думаю, я бы не поехал бы сейчас в сборную, но вроде бы удалось за определенный срок набрать форму. И сейчас, в принципе, я Доволен больше своим состоянием, чем это было даже месяц-полтора назад, поэтому посмотрим, как оно будет. Матч сборной Японии будет какой-то особенный. Не будет вспоминаться тот последний поединок на чемпионате мира, когда случилась травма, доказать, возможно, сопернику, возможно, для себя как-то отыграть этот момент. Нет, ничего особенного. Это сборная Японии, как и остальные соперники, такой же конкурент за первое место сейчас в данном этапе квалификации за выход из группы, поэтому ничего такого серьезного. Главное подготовиться к каждой игре, и сборная Японии это как один из этапов. Так вот неожиданно прошло уже несколько лет, и теперь ты уже как бы один из ветеранов сборной и должен вести за свой молодежь. Молодежь у нас хорошая, как готовы ребята идти за опытными игроками, вообще как выглядит коллектив. Коллектив хороший, нормальный. Все ребята приблизительно друг друга знают. Но молодые ребята, которые сейчас дебютируют в национальной сборной, есть огромное желание, есть к чему стремиться. Они хотят показать себя, хотят доказать, что они достойны национальной сборной. Поэтому я только пожелаю всем удачи, чтобы у всех все получилось. И команда добилась результата. Удачи нам, Саша. Ильич.